Андрей Платонов. Сухой хлеб. Жил в деревне Рогачевки мальчик, Митя Климов, 7 лет от роду. Отца у него не было, отец его умер на войне от болезни. Теперь у него осталась только одна мать. Был у Мити Климова еще дедушка, да он умер от старости еще до войны, и лица его Митя не помнил. Помнил он только доброе тепло у груди деда, что согревало и радовало Митю. Помнил грустный глухой голос, звавший его. А теперь не стало того тепла, и голос тот умолк. «Куда ушел дедушка?» — думал Митя. Смерти он не понимал, потому что он нигде не видел ее. Он думал, что и бревна в их избе, и камень у порога тоже живые, как люди, как лошади и коровы, только они спят. «А где дедушка?» — спрашивал Митя у матери. «Он спит в земле?» «Он спит», — говорила мать. «Он уморился?» — спрашивал Митя. «Уморился», — отвечала мать. «Он всю жизнь землю пахал, а зимой плотничал. Зимой он сани делал в кооперацию и лапти плел. Всю жизнь с него спать было некогда». «Мама, разбуди его!» – просил Митя. «Нельзя, он осерчает». «А папа спит?» «И папа спит». «У них ночь?» «У них ночь, сынок». «Мама, а ты никогда не уморишься?» – спрашивал Митя и с боязнью смотрел на материнское лицо. «Нету, чего мне, сынок, я никогда не уморюсь. Я здоровая, я не старая. Я тебя еще долго буду растить, а то ты у меня маленький». И Митя боялся, что мама его уморится, устанет работать и тоже уснет, как уснули дед и отец. Мать теперь целый день ходила по полю за плугом. 2 вола волокли плуг, а мать держала ручки плуга и кричала на волов, чтоб они шли, а не останавливались и не дремали. Мать была большая, сильная. Под ее руками лемех плуга выворачивал землю. Митя ходил следом за плугом и тоже покрикивал на волов, чтобы не скучать без матери. В тот год лето было сухое. Горячий ветер дул в полях с утра до вечера, и в этом ветре летели язычки черного пламени, будто ветер сдувал огонь с солнца и нес его по земле. В полдень все небо застилала мгла. Огненный зной палил землю и обращал ее в мертвый прах. А ветер подымал в вышину тот прах, и он застил солнце. На солнце можно было тогда смотреть глазами, как на луну, плывущую в тумане. Мать Мити пахала паровое поле. Митя ходил за матерью и время от времени носил воду из колодца на пашню, чтобы мать не мучилась от жажды. Он приносил каждый раз половину ведра. Мать сливала воду в бадью, что стояла на пашне. И когда набиралась полная бадья, она поила волов, чтобы они не затомились и пахали. Митя видел, как тяжко было матери, как она упиралась в плуг впереди себя, когда слабели волы. И Митя захотел скорее стать большим и сильным, чтобы пахать землю вместо матери, а мать пусть отдыхает в избе. Подумав так, Митя пошел домой. Мать ночью испекла хлебы и оставила их на лавке, покрыв от мух чистым рушником. Митя отрезал половину ковриги и начал есть. Есть ему не хотелось, да нужно было. Он хотел скорее вырасти большим, скорее войти в силу и пахать землю. Митя думал, что от хлеба он скорее вырастет, только надо съесть его много. И он ел хлебную мякоть и хлебную корку. Сперва он ел в охоту, а потом стал давиться от сытости. Хлеб из его рта хотел выйти обратно, а он запихивал его пальцами и терпеливо жевал. Вскоре у него рот уморился жевать, челюсти в щеках заболели от работы, и Митя захотел спать. Но спать ему не надо было, ему надо было есть много и расти большим. Он выпил кружку воды, съел еще капустную кочерышку и опять стал есть хлеб.
Доевший половину ковриги, Митя снова попил воды и стал есть печеную картошку из горшка, макая ее в соль. Картошку он съел только одну, а вторую взял в руку, макнул в соль и заснул. Вечером мать пришла с пахоты. Видит она, спит ее сын на лавке, голову положил на ковригу свежего хлеба и храпит, как большой мужик. Мать раздела Митю, осмотрела его, не искусал ли его кто. Глядит, живот у него как барабан. Всю ночь Митя храпел, брыкался ногами и бормотал во сне. А на утро проснулся, жил весь день не евши, ничего ему не хотелось, одну только воду пил. С утра Митя ходил по деревне, потом пошел на пашню к матери и все время поглядывал на встречных и прохожих людей, не замечают ли они, что он вырос. Никто не смотрел на Митю с удивлением и не говорил ему ничего. Тогда он посмотрел на свою тень, не длиннее ли она стала. Тень его словно бы стала больше, чем вчера, однако немного, на самую малость. «Мама!» — сказал Митя. «Давай я пахать буду, мне пора». Мать ответила ему: «Обожди, придет и твоя пора пахать. А сейчас твоя пора не пришла, ты малолетний, ты маломощный еще, тебе расти и кормиться еще надо, и я тебя буду кормить». Митя осерчал на мать и на всех людей, что он меньше их. «Не хочу я кормиться, я тебя кормить хочу». Мать улыбнулась ему, и от нее, от матери, все стало вдруг добрым вокруг. Сопящие потные валы, серая земля, былинка, дрожащая на жарком ветру, и незнакомый старик, бредущий по меже. Огляделся Митя, и ему показалось, что отовсюду на него смотрят добрые, любящие его глаза. И вздрогнуло его сердце от радости. «Мама!» — воскликнул Митя. «А что мне надо делать? А то я тебя люблю». «А что тебе делать?» — сказала мать. «Живи, вот тебе работа. Думай о дедушке, думай об отце, обо мне думай». «А обо мне ты тоже думаешь?» «О тебе я тоже думаю. Один ты у меня», — ответила мать. «Ой, лешие, чего стали?» — сказала она волам. «А ну, вперед! Не евши, что ли, жить будем?» В родительском дворе, где жил Митя Климов, был старый сарай. Сарай был покрыт досками, и доски стали старые от времени. По ним уже давно рос зеленый мох. А сам сарай ушел с одной стороны наполовину в землю и походил на согнувшегося старика. В темном углу того сарая лежали старые давние вещи. Туда и отец складывал, что ему было нужно. Там и дед хранил, что ему одному было дорого и никому уже не требовалось. Митя любил ходить в тот темный угол сарая старика и трогать там ненужные вещи. Он брал топор, весь иззубренный, ржавый и негодный, глядел на него и думал: его дедушка в руках держал, и я держу. Он увидел там деревянную снасть, похожую на корягу, и не знал, что это такое. Мать тогда сказала Мите: это была саха, ею дедушка пахал землю. Митя нашел там еще колесо от домашней прялки и картинку, на которой был нарисован страшный старик, глядящий на облака и землю. Там же валялся кочедык. Он был нужен дедушке, когда он плел лапти себе и своим детям. Там еще много было добра, и Митя трогал руками забытые предметы, спящие теперь в сумраке сарая. Мальчик думал о них. Он думал о том, как они жили давно в старинное время. Тогда еще и Мити-то не было на свете, и всем скучно было, что его нету. Нынче Митя нашел в сарае твердую дубовую палку. На одном конце ее был корень, согнутый к низу, и острый, а другой конец был гладкий. Митя не знал, что это было. Может, дедушка рыхлил землю, как тяпка, этим острым дубовым корнем, или еще что-нибудь работал. Мать говорила, он всегда работал и ничего не боялся.
Митя взял эту дедушкину дубовую тяпку и отнес ее в избу. Может быть, она ему сгодится? Дедушка ею работал, и он будет. К самому пряслу Климова двора подходило колхозное поле. На поле была посеяна рожь рядами. Каждый день Митя ходил к матери через это хлебное поле и видел, как рожь морилась жарою и умирала. Малые былинки ржи лишь изредка стояли живыми, а многие уже поникли замертво к земле, откуда вышли на свет. Митя пробовал подымать иссохшие хлебные былинки, чтоб они жили опять, но они жить не могли и клонились, как сонные, на спекшуюся горячую землю. «Мама», — говорил он, — «рожь от жары умаривается». «Умаривается, сынок. Дождей-то ведь не было и теперь нету, а хлеб не железный, он живой». «А роса есть», — сказал Митя. «Она по утрам бывает». «А чего роса?» — ответила мать. «Роса сохнет скоро, земля вся поверху спеклась, роса вглубь не проходит». «Мама, как же быть без хлеба-то?» «Не знамо, как и быть. Должно, помощь тогда будет, мы в государстве живем». «А лучше пусть в колхозе хлеб растет, пусть роса в землю проходит». «Так бы оно лучше было, да хлеб без дождя не рождается». «Он не вырастет большой, он спит маленький», — произнес Митя. Он скучал о тех, кто спит. Он пошел один домой, а мать осталась на пашне. Дома Митя взял дедушкину деревянную тяпку, погладил ее рукою. Дедушка тоже, должно быть, гладил ее. Положил тяпку на плечо и пошел на колхозное озимое поле, что было за пряслом. Там он стал рыхлить тяпкой спекшуюся землю промеж рядов уснувших ржаных былинок. Митя понимал, что хлебу вольнее будет дышать, когда земля станет рыхлой. А еще ему хотелось, чтобы ночная и утренняя роса прошла сверху между комочками земли в самую глубину, до каждого корня ржаного колоска. Тогда роса смочит там почву, корни станут кормиться из земли, а хлебная былинка проснется и будет жить. Митя ударил нечаянно тяпкой возле самого хлебного стебелька, и стебелек тот сломился и поник. «Нельзя!» — вскричал Митя самому себе. «Ты что делаешь?» Он оправил стебелек, уставил его в землю и стал теперь мотыжить землю лишь посередине междурядья, чтобы не поранить хлебных корней. Потом он положил тяпку и начал руками копать и рыхлить землю у самых корней хлеба. Корни были осохшие, слабые. Мать говорила про них, что они малодушные, и Митя осторожно ощупывал пальцами и разрыхлял почву вокруг каждого ржаного корешка, чтобы не сделать ему больно и чтобы роса напоила его. Митя работал долго и ничего не видел, кроме земли у ослабевших, у дремлющих былинок. Он опомнился, когда его окликнули. Митя увидел учительницу. Он не ходил в школу. Мать сказала ему, что осенью отдаст его в школу, но Митя знал учительницу. Она была на войне, и у нее осталась целой одна правая рука. Однако учительница Елена Петровна не горевала, что она калека. Она всегда была веселая, она знала всех детей на деревне и ко всем была добрая. «Митя, ты что тут копаешься?» – спросила учительница. «Хлеб пусть растет», – сказал Митя. «Я хлебу помогаю, чтобы он жил». «А как же ты помогаешь? А ну, расскажи мне, Митя, расскажи скорей, ведь сушь стоит». «Он росу будет пить». Учительница подошла к Мите и посмотрела на его работу. «Тебе бы играть надо. Тебе не скучно работать одному?» «Не скучно», — сказал Митя. «А отчего тебе не скучно? Приходи завтра ко мне в школу. Мы оттуда в лес на экскурсию с ребятами пойдем. И ты пойдешь». Митя не знал, что сказать. Потом он вспомнил. «Я маму все время люблю. Мне работать не скучно.
Хлеб помирает, нам некогда. Учительница Елена Петровна наклонилась к Мите, обняла его одной рукой и прижала к себе. «Ах ты, милый мой, какое сердце у тебя! Маленькое, а большое! Знаешь что, ты тяпкой будешь мотыжить, а я пальцами у корней буду копать, а то у меня рука-то всего одна». И Митя стал мотыжить землю дедушкиной тяпкой, а учительница, присев на корточки, начала копать почву пальцами у самых хлебных корней. На другой день учительница пришла на колхозное поле не одна. С нею пришло 7 детей, учеников 1 и 2 классов. Митя один уже работал деревянной тяпкой. Он вышел нынче с позаранку и осмотрел все хлебные былинки, возле которых он вчера рыхлил землю. Солнце поднялось, роса уже сошла, и ветер с огнем дул по земле. Однако те ржаные колоски, что возделал Митя, нынче словно бы повеселели. «Они просыпаются!» — обрадованно сказал Митя учительнице. «Они проснутся!» «Конечно, проснутся!» — согласилась учительница. «Мы их разбудим!» Она увела учеников с собой, и Митя остался один. «Мама пашет, и я хлебу расти помогаю», — думал Митя. «У учительницы одна рука только, а то бы она тоже работала». Учительница Елена Петровна взяла в колхозе маленькие узкие тяпки и вернулась со всеми мальчиками и девочками обратно. Она показала детям, как работает Митя, как надо делать, чтобы рос сухой хлеб. Она сама стала работать одной рукой, и все дети склонились к ржаным былинкам, чтобы помочь им жить и расти.